Тут ветер и мороз, тут ветер и мороз, тут авитаминоз, и под снегом не видать берез. О-о-о, медведи на велосипеде. Шапка, ушанка, водка, радуга, дети. Круглый год тут ветер и мороз, тут авитаминоз, и под снегом не видать берез. О-о-о, медведи на велосипеде. Шапка, ушанка, водка, радуга, дети. Круглый год тут ветер и мороз, тут авитаминоз, и под снегом не видать берез. Шапка, ушанка, водка, радуга, дети. Осенью в России очень депрессивно. Выходить на улицу, даже не проси меня. Либо лужи утюжить, либо грязь месить. Пойти прогуляться, нет уж, спасибо. Что может быть противней этих вечных ливней? Ни по одной дороге, ни проехать, ни пройти мне. И только ветер носит золотые листья. Осень — лучшее время для самоубийства. Вот уже холода, и за окном декабрь. Собрать чемодан и двинуть на юга бы. Или хотя бы в Штаты, как минимум до марта. А лучше Дед Мороз мне подари грин-карту. Мне этот документ позарез как нужен. Я с начала года был примерным и послушным. А пока я в мороз и в лютую стужу, только образок у сердца согревает душу. Круглый год тут ветер и мороз, тут авитаминоз, и под снегом не видать берез. О-о-о, медведи на велосипеде. Шапка, ушанка, водка, радуга, дети. Круглый год тут ветер и мороз, тут авитаминоз, и под снегом не видать берез. Шапка, ушанка, водка, радуга, дети. Апрель пришел, все тает и течет. Только за вчера два рыбака ушло под лед. Зато хоть на дорогах... Запаснее, удобней. Теперь за километр видно ямы и колдобины. Долгожданная весна пришла вместе с ней. Ее 17 мгновений, грязь и талый снег. Я тут фантики в земле и обрывки газет.